Дай взять туда вторую откуда-то. Святая равноапостольная великая княгиня Ольга, первоугодница российская, теплая о нас пред Богом ходатайце и молитвеннице, тебе прибегаем с верой и молимся с любовью. Буди нам во всем ко благу помощница и спасбежница, и яко же во времени жизни чала сеси процветите, братцы наши, светом святой верой наставите, я творите волю Господню. Так и ныне в небес не пребывая светости. Этот храм построен в 15 веке. Он являлся памятником. С тех пор место то Ольгиным крестом зовется. Много времени пошло с тех пор. Княгиню школу святые возвели. За дела ее праведные, память о ней до сих пор живет. История то наша, родины нашей, России. Много пережила наша земля приноровская. Нападение шведов, датчан, немцев, натиск фашистов. Много событий прошло с той поры. Но до сих пор мы почитаем княгиню Ольгу как святую. Мудрая правительница несла свет православия всем своим подданным, за что ей те были благодарны в веках. И эта земля, на которую ступала Ольга, пусть всегда будет благословенной и благодатной. Для открытия праздника, посвященного 1064-й годовщине образования погоста Ольгин крест, слово предоставляется главе администрации Загривского сельского поселения Наталье Александровне Никифорчен. Дорогие приноровцы, уважаемые гости, мы рады приветствовать вас на нашей замечательной земле. Несмотря на то, что сегодня вот такая погода. По селу Тропинка, Кривенька, летний вечер, голубь, под Днепром проходили с лихими воздухами, с той гурьбой. Распевали про любимые до последние деньги. Мы прощали село родимое, темно рощи Тропинки. Распахнул я мир, у себя спускались в село, Пехи прятали им вкусы.
пошел. И гуляночка пошла, окна всем катушку. Да я ты душа, да я хороша. И гуляночка пошла, окна всем катушку. Да я ты душа, да я хороша. И гуляночка пошла, окна всем катушку. Стали свадьбу молодым, тут и порешили. Всю деревню, всю родню гости пригласили. Дарья, ты душа, Дарья хороша. Всю деревню, всю родню гости пригласили. Дарья, ты душа, Дарья хороша. Всю деревню, всю родню гости пригласили. На обеих берегах батюшки ходили окормлять левобережную паству в князь село и другие деревни на лодках. На левом берегу Наровы в Сырынце имеется Ильинский храм, восстановленный из руин. Некогда в Скамье был тоже храм во имя Ильи. Скамье и Сырынец как бы соперничали и роднились между собой. И престольный праздник во имя пророка Ильи был общим. Почтальон, где там Калагрива, где монастырек, где деревня Осище, где там Медвежок? Деревеньки малые, это не беда. Лужские, псковские рядышком края, есть озера дивные, дивные места. Мы их очень любим, любят их ветра. Есть Чудское, Долго, есть еще Самро. Это все ресурсы водные. А что, в нашем крае много есть других чудес. Например, есть Каменный, да и Ольгин крест. Сколько здесь талантливых, искренних людей. Их искать не нужно, ждут они гостей. Приходите, гости, приходите в дом. Веселее будет и теплее в нем. Спасибо. Синий вечер у ворот, что-то милый не идет. Я все утро и весь день его ждала, если знала, я б другого позвала. Я все утро и весь день его ждала, если знала, я б другого позвала. Ой, Петя, Петя, Петушок, серебристый голосок.
я, здесь мой родимый край. Всю молодость и детство я провела с тобой. И схожи на тропинке все, и вдоль, и поперек. Дорога не широкая, но по краям ветвистая, вдоль к реченьке ведет. И веселы мы были, и рады были мы, и все поляны знали, где ягоды росли. Бродили и по лесу, грибы водились там, и к вечеру с грибами мы приходили в дом. Теперь живу я в Нарве, бываю редко там. Во сне ко мне приходит мой приноровский край. На Троицу и больше мне не попасть сюда. Граница между нами отныне пролегла. В Скорятине родимой высокий крест стоит. И пусть святая Ольга нас всех благословит. Цвети, не падай духом, наш приноровский край. Мы с детства тебя любим всем сердцем и душой. И от людей с приноровья общества Нарвама, Нарвама.